Ну что ж, сочувствующие котятки, добрался я наконец-то до Москвы. Спасибо, кто переживал. Но квесты, блядь, продолжаются у меня. Я на парковке, где нет ни одного Дейли-мобиля, мать его. Ничего, делает нас сильнее, как говорится. Будем закаляться. Да и в Москве тоже снега не по колено, все уж. Расстраиваться. Только вперед. Москва, которую все ругают, на самом деле совсем другая. Это и настораживает, и наоборот восторгает. Москва с бесконечностью ее окраин. Кому-то кажется раем, в который мы... С извечной проблемой с жильем, от которой мы... Крокодиловы слезы, как при Булгакове, так же льем. Москва, как ни крути, но столица. Стоит чуть-чуть от нее отдалиться, и ты начинаешь чувствовать это по окружающим тебе.